merge când erau 39. Și este făcută acum, este confecționat într-un material transparent foarte flexibil, foarte moale, să zic așa, întrucât la alegerile din acest an veți avea ocazie să votați într-un alt tip de urne, alt tip de cabine de vot. Avem urne standardizate unde se aruncă buletinul de vot, iar persoanele cu dizabilități de vedere, precum și cei cu dizabilități locomotorii, vor putea vota cu ajutorul unei cabine de vot care se amplasează pe masă în formă de unghi, ceea ce asigură secretul votului. Masa, adică acea cabină este amplasată pe masă, scaun, și membrul biroului, atunci când se apropie persoana cu dizabilități de vedere, are obligația de a-l însoți până la acea urnă, de la ajuta să ia loc pentru a-și putea exercita votul. Atunci, persoana cu dizabilități, atunci când intră în secția de votare, prezintă actul de identitate, buletinul de identitate îl prezintă împreună cu fișa de însoțire operatorului, fiindcă în acest an, spre deosebire de alegerile anterioare, vom avea implementat registrul de stat al alegătorilor în toate secțiile de votare din Republica Moldova, respectiv prezentați buletinul operatorului și operatorul bifează în sistem, adică marchează că ați participat la alegeri. După aceasta vă apropiați de masa membrului biroului și la solicitarea dumneavoastră vă eliberează anume acest plic trafaret, plic șablon, destinat persoanelor cu dizabilități de vedere. Buletinul obișnuit, care din hârtie, adică el se introduce în acest plic trafaret, plicul are aceleași, practic, aceleași dimensiuni ca și buletinul, doar că în dreptul fiecare circumferințe unde se aplică ștampila votat, sunt perforate niște găuri care urmează a fi numărate prin pipăire, de pipăițele numărate pentru a aplica ștampila votat în dreptul concurentului pe care doriți dumneavoastră să-l votați. Acest material, vă zic, este un material flexibil, din care e confecționat plicul și respectiv va fi ușor depus și pe masa aceea unde va fi efectuată votarea secretă. Totodată puteți să solicitați membrilor biroului să vă informeze, totuși să vă citească, să vă dicteze care este ordinea de înscriere a concurenților în acest buletin de vot. Totodată colegii noștri au editat și un ghid al alegătorului în braille, cei care posed, adică asemenea cunoștință ar putea să ia cunoștință de mult mai multe lucruri importante pentru alegători. Și după ce este eliberat acest plic în care a fost introdus buletinul de vot, alegătorul merge în cabina pentru vot secret, votează pentru concurentul pe care dorește, după care extrage acest buletin, îl pliază, împăturește și îl aruncă în urna de vot, la fel fiind însoțit de cineva, de un însoțitor care a venit de acasă sau care a decis să le ia în secție de votare sau de un membru al biroului electoral al secției de votare. Nu știu, dacă puteți să-mi spuneți, adică procedura cam e asta. Dumneavoastră, dacă îmi dați întrebări, eu vă răspund pe parcurs, adică îmi spuneți întrebări care sunt. Da, vă aveți ștucă, trifăriete, te dați în stol, ștă mă mogli pădăți și pătrogăți-vă. Da, pășa, mă spune. Eu vreau să vă spune, mă pădăți-vă și pătrog? Скажите, есть один вопрос. Вот я пришел на избирательный участок, где есть трафарет с супругой, а супруга не видит. Нам это не нужно. Можно так голосовать? Можешь объяснить. Подождите. Пока. Я знаю, спрошу. То, что я кого спрашиваю? Давайте ответить, чувач. Вы, если не видите, хорошо, но с вами... Я имею в виду, я вижу, но супруга не видит. Я пришел, там трафарет, а мне не надо это. Я могу зайти с супругой проголосовать? Ну, да, можете с ней, все, вопросы, все. Она
они разрешают всегда сопровождать. Что для этого надо? Что за натура? Я спрашиваю, человек работает? Я тоже спрашиваю. Я говорю, что отвечаю. Я один раз зашла с сопровождающим, мне не давали. Вот это один, да? Пишешь заявление. Послушайте. Здравствуйте. Здравствуйте. Послушайте меня. Кто хочет вот незрячие, можете подойти пощупать. И могу объяснить так, как я это поняла. Да? Должна быть гладкая сторона. А здесь а вот ему написано, да, отсюда, да, вот сверху, да, вот один, два и вперед. Дальше. Вот так вот потрогните. А как знать, сверху поставили? Вот дайте руку. А с правой стороны, да, дайте руку. Вот я еще раз говорю, видите? Не, я видела. Таня, идите сюда. Вот это должна быть гладкая сторона. А отсюда, значит, один идет. Вот сверху. Вот так берешь, вот так. Ну да, а как поставишь этот бумагу? Она будет так. Она уже ставлена здесь. А будет так, да. Вот где-то бумага. Вот смотри, я видела. Бумага есть. Она закреплена сверху. Нет, не скреплена. А сдвинуться она не может тогда. Нет, она потому что она с этой стороны держится. Вот она закрыта. Нет, я имею в виду вверх-вниз она не может. Нет, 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 она сделана. Только вниз, куда? Сюда и вниз. Они, Дон Валерий, сколько поедете? Мы когда придем, вот нам такое готовое дадут. Понятно. Оно будет вставлено. Сережа с правой стороны. Вот. Века с правой стороны. Ага. Берешь бумагу, стоишь. Все с правой стороны. Ставим печать и с правой там снимаем. Значит, я предлагаю вам всем, чтобы Нина Ефимовна прочитала вам. Еще раз все партии, какая, один, два, десятый номер и так далее. Для себя, для того, чтобы вы помнили. Да. Для того, чтобы вы помнили, какой вас интересует номер. Вот это 25-й получается, да? Знаете, кто сказал? Во первый. Вот первый. Да. Ну а как? Я же не слышу. А чтобы тебя член комиссии провел, то это не Значит, поняли? Идите сюда. Значит, чтобы вы знали, незрячие, где вверх, где низ, да? Ставите руки слева и справа на по длине этой штуки, и по правой руке она должна быть вся ровная, гладкая. А по левой руке в конце есть дырочка. Кружок, подойдите и пощупайте вот незрячие. Значит, уже заканчивается. Да. А у меня вопрос. Если сопровождающий, какая будет процедура? Давайте вы мама, объясним. Есть ли вопрос здесь? Есть ли вопрос? Жора, тише. Да, поближе. Допустим, вы пришли на избирательный участок. Да. И там... на этом избирательном участке есть вот этот тип голосования, штрафлета. Я хочу еще раз вам объяснить, чтобы было всем ясно. Избирательная комиссия предоставляет вам право выбрать. Вы можете проголосовать этим образом или можете проголосовать старым образом, то есть сопровождающим. Никто вас не заставляет. Да. Процедура какая голосование сопровождающими? Заходишь, неправда. Там заставляют все заявления. Сколько там мы вопросов задают? Вот на тебя как не знаю. Правильно, правильно вы правы. Нет, заявление не надо. А вот просто что-то говорить, что вы хотите проголосовать и чтобы вам помог там муж или жена, чтобы помогла, да, сопровождающий. Вы предупредить комиссию. А вы можете надо писать. А там уже член комиссии, член бюро, он знает, что
где в списке рядом с вашим именем, он там напишет, что он проголосовал с помощью сопровождающего, да? Ага, когда лист берем, если мы не будем по этому, берем лист и там член комиссии напишет, что я иду с сопровождающим, да? Если я не... Так что слушайте, пожалуйста, список. Да. Слушайте, что говорят. Слушайте, пожалуйста, номер и партии, и кто идет за тем, чтобы вы просто запомнили для себя, кому что нужно. Значит, первый номер партии Демократ Молдова. Второй партии Популар Криштин Демократ. Третье партии. Там не указано сразу, кто председатель, чтобы людям говорить это, нет? Да, желательно. Нет, не говорю, кто председатель. Нет, в эти списки. Нет. Не указано. Значит, партиду Популар Криштин Демократ, это Рожка. Да. Это третий идет партиду Политик, партиду Популары Антимафия. Восьмой партиду Национал Либерал. Девятый партиду Политик, партиду Социалиштилор, Дин Република Молдова. Додон. Додон, да. Десятый блокул электорал, а лидером Молдови Униуня Вамала. Одиннадцатый партиду Политик Демократии Акасы. Демократии Акасы. 12. Партиду Политик, партиду Популар, Дин Република Молдова. 13. Партиду Комуништилор, Дин Република Молдова. Воронин, да. 14. Партиду Либерал. 15. Партиду... Гиппо? А что там было? 8-е тоже? Либерал и реформатор – это те, которые шли от Гиппо. А здесь какой Гиппо? 14. Ваш друг! Да. 15. Партиду Политик, партиду Ренаштере. Это Мишин. 16. Рената Усатый. Патрия, партиду Политик. 17. Партиду Акционе Демократика. Годя. 18. Партиду Политик, партиду Верди Экологист. 19. Черней Олег, кандидат индепендент. 20. Олег Брега, кандидат индепендент. 21. Партиду Политик Патриотии Молдови. 22. Флешка Валерий, кандидат индепендент. 23. Дога Анатолия, кандидат индепендент. 24. Партиду Политик Униуня Чентрист Дин Молдова. 25-я партиду политика Пентру Ням Шицара. Последний все. Все, это 25. Если захотите еще раз прочитать, можем, чтобы услышать. Вы можете нам оставить, идет? Да. А вы нам трифарет оставляете? Да. Мне еще вопрос, можно? А если кто-то не может идти голосовать, можно вызвать на дом? Да. Вот когда на дом, чтобы проголосовать, вот тогда надо написать заявление. Если не можете вы писать, значит, кто-то из близких, родных будет писать это заявление, отнести в избирательный участок. А что же за информация была, что незрячий может устно голосовать? Да, что за устно? Нет, по телевизору говорили. Устно может подать заявление. Позвонить и сказать, я незрячий, но я хочу проголосовать на дому. И вот тогда члены избирательных бюро, они приходят с мобильной. Это надо знать только по телефону. Ну вот здесь есть телефон. У нас есть здесь список. Я с собой возьму. Давайте напишите один номер, и вы позвоните по этому номеру, он бесплатный. Как бы это будет не как. Запишите телефон, и если кто-то будет интересоваться, чтобы вызвать на дом, по этому телефону. Это горячая линия ЦИКа. Горячая линия ЦИКа, она бесплатная. 08000. И 4 восьмерки. И вы скажете ваш адрес, где вы проживаете. И вот девчонка как бы.
Да, моя коллега, которая там, она вам скажет номер телефона вашего участка. Ага. Но это не гарантировано, что в том участке будет вот этот трафарет. Как если они придут к нам, то вы сможете и дома проголосовать, но если будет там кто-то, чтобы помог вам как бы вы дома, вы же сможете проголосовать и без этого трафарета, если кто-то будет дома там. Там разговаривать. Я хочу слушать там. Или вас. Вы поняли, если нужен будет кому-то телефон, конечно, до выходных дней. Позвоните нам в организацию, и мы дадим вам телефон. А если нет, запоминайте 8000. 0,8 тысяч. Заявление надо подать их только до субботы, до 6 часов вечера. Субботу до 6, чтобы избиратель... Кто не может, чтобы пришли домой. Главное, чтобы мы все приняли активное участие в голосовании. Давайте будем стараться сразу, если просит человек по-русски переводить, какая партия. Сейчас, подождите, я только 2 минуты, сейчас найду у себя в телефоне документы и прочту вам именно на русском. И еще, в каждом избирательном участке есть и на русском, и на молдавском. Если вы русскоговорящий, попросите вам, чтобы вам объяснили и дали на русском языке. Или прочитали на русском языке, потому что в каждом избирательный жест будет и на русском, и на молдавском. У нас есть, нам вот принесли книжечку, кто по Брайлю читает, можете взять и ознакомиться со всеми этими... На молдавском или на молдавском? Я думаю, что на румынском языке, да. Еще три. Нет, еще три. Да. Вот Ксении кольца надо дать. Да, подарите. Да, Диск тоже на государственном языке, поэтому сейчас я думаю, кому можно предложить диск, кто хочет. Или дать кому-то еще по Брайлю. Татьяна, вы не хотите диск дать вам, чтобы вы на компьютере дома послушали? Можно? Дайте. Света, дай мне. Я не знаю, у нас что? По Брайлю. Аверенной дайте. Дайте мне по Брайлю, я знаю. Кому еще дать? Диск дайте вот Елене Григорьевне. Есть? Кто-то или ушел? Да, да. Ушел, да? Я здесь. Берлан, не Варлан. Я здесь. Кому еще здесь? Да, прочитайте. Вот давайте послушаем Дону Кристину, она прочитает на русском языке, как вы хотели, Анатолий Гаврилович. Первый. Демократическая партия Молдовы. Буху. Второй. Христианская демократическая народная партия. Третий. Политическая партия, партия «Народная сила». Четвертый. Политическая партия, коммунистическая партия реформаторов Молдовы. Седьмой. Политическая партия, народное движение «Антимафия». Восьмой. Национально-либеральная партия. Девятый. Политическая партия, партия социалистов Республики Молдова. Десятый. Избирательный блок, выбор Молдовы, таможенный союз. Одиннадцатый. Политическая партия, демократия Акаса. Двенадцатый. Политическая партия, народная партия Республики Молдова. Тринадцатый. Партия коммунистов Республики Молдова. 14. Либеральная партия. 15. Политическая партия. Партия Возрождения. 16.
Патрия? 16-й, да, политическая партия Патрия. Усатый, да. 17-й. Партия Демократическое действие. Годя. 18-й. Политическая партия, Экологическая партия Зеленых. 19-й, да. Черней Олег, независимый кандидат. 20-й. Брега Олег, независимый кандидат. 21-й. Политическая партия Патриоты Молдовы. 22-й. Плешко Валерию, независимый кандидат. 23-й. Дога Анатолия, независимый кандидат. 24-й. Политическая партия Центристский союз Молдовы. И 25-й. Политическая партия «За народ и отечество».